Ребята, всем привет! Сегодня, сделаю вам небольшой обзорчик. Себе прикупил новый стационарный мультиметр Avon XDM 1241. Вот, у него есть подешевле версия 1240. Вот. Что-то надоело мне постоянно. У меня потому что мультиметр все время мои вот юниты. Хорошо, они сейчас на аккумуляторах, но я их вообще практически не выключаю. Он на столе включен все время. Вот, и решил я себе заказать такой стационарный. У него, более высокая точность отсчетов, больше количество. Вот, и плюс, главный основной плюс, он, во-первых, к компьютеру подключается. Хотя у меня там юнит есть, и который тоже подключается. Но можно писать в видосы, то есть с OBS, захват делать показаний. То есть я вот для себя, когда делаю какие-то вот карты, чтобы не записывать, там не разрисовывать, мне проще, вот я видео пишу для себя и там точки, замеры напряжения каких-то быстрее, чем сидеть там расписывать все что-то. Вот. Ладно, ребят, погнали. Будет интересно. Поставляется он в такой коробке. Я сразу же вам, наверное, сделал обзорчик. Я просто, стоковыми щупами не люблю пользоваться. Заодно решил затестить вот такие щупы. Заказал. Вот, посмотрим. Вот так он поставляется в такой вот коробке. Я уже немного там его поюзал, настроил на компьютере. У нас получается сам мультиметр. Вот так выглядит. Вот у него дата-линия для подключения к компьютеру. Это у него зарядочные порты. Вот. Потом с ним идет вот этот вот как раз с USB на питание. Вот эти провода. По-моему, еще дома, наверное, наставил этот Type-C-шный кабель. Вот. Руководство по эксплуатации. Щупы я вот даже их, наверное, распаковывать не буду. Но если кому интересно, не знаю, обычные вот эти с ПВХ этих. Так, в принципе, не самый плохой вариант, но к ним единственный плюс, еще в комплекте идут крокодилы, которые можно одеть на кончик щупа. Но мне это тоже не требуется, мне в основном щупы всегда требуются. Вот. Потому что щупы ничего особенного, единственное, вот они прямые. Я их сразу отложу и даже не буду ими пользоваться. Потому что, мне не нравятся такие. Коробку в сторону убираем. Вот. У нас есть руководство по эксплуатации. В принципе, в интернете весь софт, инструкции все в PDF виде есть. Скачать можно. Вот. Характеристики. До 1000 вольт с разрешением 0,1 вольт мерить можно. РМС. Так, ток у нас меряет до 10 ампер с разрешением до 1 миллиампера. Переменный ток меряет. Сопротивление. Я вот тут потом фотку вставлю. Посмотрите, что их долго не перечислять. Для меня больше чего заинтересовало, это тест диодов и быстрая прозвонка. Ну и плюс, как он стационарный прибор. Вот, краткая мурзилка. Ничего тут сложного, в принципе, в использовании этого прибора нету. Вот. Тоже эту сторонку откладываю. Не знаю, как в более простой модели, которая 1240. Вот это у меня сначала тоже, когда включил, пользовался, раз смотрю, вырубился и больше не включается. А у него получается вот этот зарядочные порты, в нем 3, 2, 18650 аккумулятора. То есть его можно, в принципе, как автономно использовать. Он загружается. И вот тут показывается заряд АКБшек. Вот, менюшка, в принципе, у нас получается измерение вольтов, переменные, постоянные, автодиапазон, можно вручную вот этот указывать, до каких напряжений мерить. Токи то же самое, переменный, постоянный. Вот самая основная фишка, это вот у нас измерение сопротивления, прозвонка. И смотрите, какая есть еще фишка. Тут можно
Короче, у нас указано... Так, вот тут вот. Видите, до 50 Ом, то есть если сопротивление, она пищит. Но мы можем указать произвольное сопротивление. Это очень удобно при прозвонке плат, то есть бывает, чтобы уже точно там с минимальным сопротивлением отзвонить. Вот. Вот эта фишка. И плюс тест диодов, он совмещенный с этим, с прозвонкой. Ну давайте я сразу что щупы еще. То есть, особо я рассусолить не буду, там кому надо, в интернете есть прям подробно на его поменьше модель, там всякие там эти подробности. Я просто так вот, как он выглядит, что он может, потестим применительно. То есть у нас получается гибкие тоже силиконовые вот эти провода, мягенькие. Вот, в такой коробочке поставляются. Вот, и меня больше что подкупил, потому что вот эти вот БСТ тоже офигенские щупы, но у них приходится периодически подтачивать эти кончики острия, потому что они как из латуни сделаны. Вот, а тут у нас, короче, в этих щупах, они вот такие мягенькие, мягенькой резиной покрыты, силиконовой. У нас вот тут вот резьбовые втулки, да, вкручиваем. Открываем, и у нас в наборе с ними идут вкручивающиеся вот такие вот иглы. Вот, я, наверное, даже вот на постоянку вот эти поставлю самые тоненькие. Во-первых, удобно во всякие эти, ну, тонкие. Ну, в плане ремонта ИБУ, очень часто многие ИБУ покрыты лаком или еще что-то. Удобно прокалывать лак, чтобы делать замеры. Вот, мы вот так поджимаем. Я вот должна чуть-чуть просто прям, вот, малейший, понемногу, чтобы сами они не откручивались, ничего. Все, у нас щупы подготовлены. Вот эти две вставки, они чуть-чуть потолще. Они вот похожи по форме как раз вот как вот эти вот щупы BST 050. Но они тоже стальные и заточены. Поэтому мы их вот так вот убираем. Все дальнейшие тесты буду проводить на... Вот. Берем. Единственное, конечно, наверное, может быть минус. Но, в принципе, ничего страшного. В принципе, мы их вот так вот под углом 45 можно их делать. И все нормально. Чуть-чуть вот замята эта рубашка защитная. Вот, у нас стоит тест диодов. И что удобно, вот, очень быстрая прозвонка, и она совмещена с тестом диодов, не надо переключать постоянно. Вот берем какую-нибудь плату, из подножного корма, и смотрим. Вот так у нас диод прозванивается, вот так у нас падение напряжения показывает. Вот, он аж прям в припой втыкается очень легко, острые кончики. Соответственно, измерение сопротивлений тоже. Так, во-первых, тут надо выставить скорость, чтобы он побыстрее все это дело проверял. 10 килоом. Что-то да, прям прокалывает конкретно. 100 килоом. Вот, очень удобненько, короче. Щупы, ну, поработаю я потом еще, может, это в каких-нибудь видосах скажу, но так предварительно очень классные. Но сильно нажимаешь, они прям в припой впиваются, очень так это, конкретно дырочки делают. Вот. Это у нас, что касается самого прибора. Емкости мерит, но я посмотрел по обзорам. Так вот его повыше сделаем.
Народ несколько, говорит, очень долго она это определяет. Так, диапазон. Ну, давайте вот до 500 нанофарад, я думаю, тут что-то такое. Так, короче, ладно, емкости, скорее всего, это надо на выпаянно, наверное, мерить. Короче, не основной. Частоту мерить тоже не знаю, мне проще осциллографом. Температуру, ну, когда надо, можно термопару. И тут указывается, короче, вот тут ПТ-100 или обычный вот этот, ну, К-типа. Вот. Температуру мы тоже особо нет. Ну, в основном режим, вот у меня в основном тестер используется. Вот. Сопротивление померить, прозвонка и, соответственно, тест диодов. Это 90% всех измерений. И вот самое главное, что, короче, это, ну, прозвонка. Причем она на тесте диодов работает быстрее. Очень интересный такой нюанс. Ну, в принципе, в основном вот на тесте диодов как раз ее и будешь использовать. Потому что там, ну, прозваниваешь проходы и переходы там оценишь полупроводники. Вот. А это, в принципе, иногда нужно отследить какую-нибудь дорожку. В принципе, вот с этим вот функционалом тоже полезно будет. Поставить там, например, что... Ну, там, например, 5 Ом. И, соответственно, при при 5, ну, меньше 5 Ом он будет звониться. Сейчас взять, если там какой-нибудь, я не знаю, есть тут такие малоумные сопротивления-то какие-нибудь. Вот 100 Ом. Ну да, не пищит. Соответственно, можно вот настроить, если 105 Ом, меньше 105 Ом будет пищать. По идее, сейчас должен на этом же резисторе запищать. Да. Вот. 105 Ом. Ом делаем. И все, он уже не пищит. То есть мы задаем порог. Вот, это вот удобно для отслеживания цепей дорожек. Так что вот такая вот канитель. И такие вот мои мысли были. Ну и сейчас еще покажу, в принципе, как он с компьютера управляется. Подключаем этот USB разъем. И смотрите. Я, наверное, все с этой камеры запишу. Так, у нас вот такое приложение на компьютер ставится. Запускаем Control Connect. Вот тут вот выбираем, что он через компорт. Вот этот компорт у него. Подцепились. И у нас, в принципе, вот так сейчас подключу. У нас сейчас стоит. Делаем что? Вот тут выбираем тест диодов. И когда мы проверяем диоды, у нас показывается вот он, падение, что на экране тестера.
то и на экране монитора. Соответственно, можно в OBS указать захват области этого экрана. Ну и записывать видосики там отдельно, то есть со всеми показаниями. Добавить захват окна. Вот, выбираем наш прибор. И можем, в принципе, целиком. Ну, по крайней мере, вот можно вывести на окно и, соответственно, записывать там. Делаем замеры там по плате какие-нибудь. И, соответственно, ну, сразу же ввести запись показаний, а потом на видео это все можно посмотреть. Так, ребят, и вот так, в принципе, получился. Он у меня офигенно прям вошел в эту, подножка монитора и край монитора плотно прям. Офигенно. Мы включили. И все, он всегда под рукам. Везде вот тут можно подлезть, замерять. Щупы довольно длинные, провода. Вот, то есть получается, мы можем... Вот, что-то у меня свет мигает, выражает. Вот, то есть у нас опять мы... Да, он, кстати, я пока перетыкал. Компорт поменялся, да. Вот так он зацепляется, все, и мы можем, в принципе, туда даже не лазить, мышкой все сделать. Вон, выбрали диоды и погнали. Прозвонки, фигонки. Прозваниваем. Проверяем диоды. Единственное, как-то он немного... Нет, так... Вот он. Все, вот тут мы делаем 10 Ом. Да, это в режиме прозвонки так все управляется. Ну да, все можно, короче, дублировать с приложения. Вот, а щупчики прям, ребят, Mijing BX12 называются. Офигенные, острые. Посмотрим, конечно, как они себя покажут. Но они в любом случае будут сохранять дольше заточку, чем латунные. Вот. Вот они прям. Чик. Втыкаются прям без всякого этого. И они сами по себе... Они вот заявляют, что там внутри вставка, она довольно большая. Это латунная с резьбой. Такие, ну, увесистые. Вот тут что-то внутри, вот до сюда твердый. Вот, так что вполне возможно так оно и есть. Вот. Пока впечатление только положительное от этих щупов. Дальше посмотрим. Но я его как раз, чтобы отличались, а то еще, кстати, я накупил везде этих BST-шек. Ну, тоже классные щупы. Вот Фадос сделал, тестеры все перевел. Когда все на столе лежит,
все время путаюсь, не те щупы хватаешь, блин, они все одинаковые. Эти вот будут хоть отличаться тоже для тестера. Вот, и еще вам, вот мне подписчик там посоветовал один под видео там, когда Китай-матик, что ли, или когда. Говорит, вот воспользуйтесь не китайскими вот этими ножичками, с лезвиями вот этими ихними. А на Озоне прям заказал, короче, вот эти съемные лезвия для скальпеля. Она вот прям упаковка 100 штук, что-то рублей 500. Размер 11. Вот такие хирургические лезвия. И держатели там что-то за 200 рублей. Причем держатели они разные бывают. Вот. Меняется тоже все элементарно. Вот так вот направляем, вставляем и до щелчка и держится довольно. Единственный минус, они сильно хрупче, чем вот эти лезвия. Но вот когда именно что-нибудь подрезать, расцарапать на дорожке, именно вот тонкие работы, прям в разы реально круче, чем те. Мне очень понравилось, так что спасибо подписчику там за наколку. Я что-то никогда в эту сторону даже не смотрел. И вам тоже, ребята, рекомендую. Вот скальпеля, вот эти сменные лезвия, офигенная тема. Так, ребят, такой вот у нас немного сумбурный обзорчик получился. Но я вот прям тестером немного попользовался. И вот щупы сегодня еще пришли. Вот, решил записать для вас обзорчик. Показать, что вот такое еще оборудование есть. Вот. Короче, в плане у меня тестеров всяких там и за 30 тысяч рублей дома лежит, и всякие-всякие. Но везде они хромают. Я говорю, вот почему у меня сейчас просто отчеты вот этим юнитом пользуюсь автомобильного применения. Потому что у него очень вот это совмещенная прозвонка с тестом диодов. И, соответственно, очень четко она, ну, быстро срабатывает. Тут вот уже приложение. Вот остается, кстати, вот еще косячок у него. Он остается после использования с приложением, походу, в том-то режиме. Потому что перезапустил, вот он уже поменял картинку. Вот. Вот так вот делаем. Вот прозвонка, кстати. Немного вот так подтупливает, но в режиме как раз в самом нужном. Переключаемся на тест диодов. Видите, все моментально отрабатывает. Совмещенно именно с диодом. Потому что всякие флюки, фигуки, у них там, я смотрел сколько моделей, обзоров, у них, как правило, либо тест диодов, либо прозвонка. И постоянно вот переключаться, а тут вот очень удобно. Ну, все время вот полупроводники, прозваниваешь, там, прозвонить дорожку, там, раз диод по пути. На него встал, там сразу не переключаясь, его проверил, дальше пошел. Вот, очень удобно режим. И вот для меня основной, в принципе, критерий тестера, вот эта точность, там, мне уже там, я не знаю, там, 2 знака после запятой, уже вот так, там, одного даже, в принципе, более-менее хватает. Вот, а вот такой вот функционал для удобства там работы, это как бы один из основных критериев для моей работы. Ну, по крайней мере, как мне удобно. Я не знаю, может, кому-то и по-другому удобно. Вот. И вот, в принципе, недорогой. Я его взял на Алике, что-то в районе около 10 тысяч. То есть, это не реклама, ничего. Я его сам себе купил, просто вот решил вам записать. Вот. А есть у него модель... Есть у него, короче, модель по XDM 1240. Он чуть-чуть попроще, у него нет разъема Type-C, я так понял, зарядочного. И я так вообще не понял, есть в нем аккумулятор или нет, потому что вот это для меня, честно, я офигел. Он, оказывается, на аккумуляторах. Можно, то есть, как тестером пользоваться. Ну, я его специально взял, чтобы он именно был стационарный стоял. Вот. И, как бы, ну, самый вот главный мой критерий, все, работает четко. И вот это вот еще мулька офигенная. Именно настраиваемый порог для прозвонки. То есть, можно... Обычные мультиметры, они пищат, когда сопротивление до 50 Ом цепи. То есть 25-30 там какие-то, да, там параллельные, там будут все равно звониться. А когда ищешь какую-нибудь дорожку по плате, задал там Ом5, например, никогда она больше не будет. И он будет именно отслеживать эти цепи, которые вас интересуют. Вот, то есть это тоже такая
Очень такая нормальная фича этого прибора. Ну и плюс, я, как я уже сказал, я иногда для себя делаю быстро, если надо, какой-то блок там за... Ну, помимо сигнатуры, я еще бывает потом делаю это в папочку с документацией по этим блокам, как он делаю. Снимаю видос, просто подлейкой вожу и записываю видео. И ну, можно как раз обычно промерить там емкостя, сопротивление где какие. И очень быстро там, например, контрольной точки на включил блок и пробежался там, где какие напряжения, там для себя просто, чтобы знать. Всегда можно посмотреть видео и найти эту информацию. Потому что ну, каждый раз, когда записывать, это очень долго. Я тут недавно на SID 208 делал карты. Это жесть, конечно. Вот. Как-то вот так. Ладно, ребят, надеюсь, видео было полезным, интересным. Вот, всем мир, всем добра, всем пока.